дорогие друзья, соотечественники, поздравляю вас с Новым годом, 2021 годом. Желаю всех здоровья, счастья, любви, процветания. А Украине желаю, чтоб прекратилась война, чтоб люди стали мирно жить. И мы вместе с нашими соседями, с россиянами, как говорится, помирились. Жили в счастье, в добре, в мире. Еще раз всем с Новым годом! Здоровья вам! Желаю!